Всем привет, ребят, сегодня снимаю новое видео по метели, рубрика 5. У меня, я сам проверил сейчас и скоро попробую создать плейлист метели, в котором можно посмотреть все части метели. Все, сейчас мы, ребята, идем. Мелкий, ты что здесь делаешь? Вали. Я видео снимаю, не чикинган, блин! Много гостей. Я хорошо Вали отсюда. к часу ночи я начала собираться. Вышла на улицу. Вали отсюда, села в быстро. городское такси. Вали. Что ты будешь ждать чикинган, потому что я снимала тебя, да? Придурок, уйди отсюда. Больно. О! Ничего не было видно. Вали отсюда, давай. Ребят, давайте напишем ему что-нибудь плохое. Может, он уйдет? Все, тебе сказали плохое, вали отсюда. Если ты не свалишь, то они придут и тебя сожрут. Толпой. Понял? Пожертвуешь? Ух ты ж. Собака. Дебил! Никит, уйди отсюда, ребята, не слушайте его, пожалуйста. Ну, да вот я хочу Никит, но уйдешь, чикинга не будет собирать, Никит. Иди. Короче, все. Мы начнем эту рубрику. 5-я часть. Скоро будет 6-я, последняя часть. Это на плохую концепцию. И с водой. Prime Conquest Dino Era бесплатно. Юзен мы будем проходить. Еще несколько таких рубрик. Но уж даже сам не знаю сколько-то. Короче, сколько-то вы сами узнаете. Для вас это будет сюрприз. Для меня это не сюрприз. Куда вы засунули нафиг? Кстати, вот дебил-маньяк у нас. Вот. Изменил спам. У нас дебил-маньяк. Баг новый. Вам не расскажу, но я вчера баг нашел. В этой заглаве. Думаю, может 2 раза просто заберите. Что будет? Да и что там смесь? Короче, ну в этой плохой концовке. Это не в лифте, где мы спускаемся. Короче, я на вас время буду тратить много еще, ребят. Вы, Надеюсь, он ничего потому не что вы мне нужны. Честно, давайте лайк поставим мне. Я стараюсь по часам плейлист тут делаю. Нет, Никит, я еще не снял видео. Иди отсюда. Видео не снял. Видео я еще не снял. Точно, булочку. Не забыл. Нет. Говно. Вроде все на месте. Он относит пустую, у нас рычаг есть. Рычаг нужен для плохой концовки, но у нас не будет. Мы его вообще можем не брать. Но будет как принято. Ребят, короче, плохой концовки на 24 вольт. Как поднять лифт, спуститься на лифте. Кстати, а что будет, если маньяк? Маньяк же нас не сможет спустить. Он что, будет нас ловить там? Как-то непонятно. Короче, у нас много чего есть. У нас есть доступ ко всем комнатам сейчас, где маньяки. Маньяк создал, которого берем как предмет. Открываем. Кстати, почему шкафчик нельзя отодвинуть? Шуметь так. Ты что там шумишь? И, кстати, вот я не понимаю, почему нельзя вот... Смотрите, вот логику. Вы когда-нибудь видели, чтобы вот за секунду можно было... Ну что ты здесь делаешь? Нет, чикинган пока не будет. Никит, положи, стой. Положи! Никит! Я видео снимаю, положи ко мне на стол опять. Придурок.
Собака сутулая. Придурок. Придурок. У меня нет слов на этого придурка. Даже нечего сказать. Кис-кис еще здесь валяется. Дебил, как же этого дебил хочу зарезать? Честно, он маленькое говно. Падла. Ну еще тут не должны шуметь. Нам нужен еще один. Что мы смотрим, что мы могли. И вот закрываем. И вот уже сейчас... Нет. Давайте, если я дойду до той, поставлю предохранитель, рисковая, то вы мне лайк поставите. Все, лайки поставим. Ради того, что я рисковал. Дальше в запасе осталось. Мы даже допрыгали. Киски троп нашелся здесь. Лежит здесь, обнимается с ним. Взяла. Слушай. Мама. Жалко, что вы не видите, что я делаю крышкой. Нет. Так, погоди-ка. Здесь кто-то был? Здесь что будет, если 2 раза? 24 вольта. Чё? Вроде Чё? все на месте. Чё? Блин. Чё за хрень? Ну чё мне... я еще не закрутила, блин. Папа, блин, пришел. Ребята, сейчас, секунду, я вот здесь полежите быстренько. Я очень быстро. Ребят, все привет. Это опять еще раз. Вы подождали несколько секунд, фух. Блин, я старался бы. Ну, нет. Я еще видео не сделал. Нет, пошел в жопу. Нам нужно все. Нужно будет узнать код. Ничего ввести. Ты что, мне кто не приходит проверять? Ничего. Ему там нафига дел? Где-то в другом месте. А мы еще будем просто делать тут грязные делишки и сбегать от него. Таким вот тут занимался грязными делишками. Может, надел. Долбаный компрессор. Он, короче, когда пойдет чинить компрессор, мы его заперем. Так что там нельзя. Ему кинуть пита, чтобы он там точно край еще вылился. Куча планов. Я сейчас возьму пита, взорву. Тупи. Ты там спи. Блин, если могу нашуметь сейчас. Ой, я нашумел. Давайте еще раз. Не получается второй раз. Он закроем эту фигню.
51,70. 51,70. Сейчас пойдем за компрессором. Нет, Что за шум? Мы его заперем сначала, потом зайдем в его комнату нужно уже. запереть его, водитель. когда он зайдет в комнату. Все, спасибо за подсказочку. Там маньяк у нас стоит. Сейчас будет стоять, выбивать дверь. В общем, у нас еще планы есть. Здесь он меня не поймает. Угу. Не поймает, блин. Давай. А ну живо, открыла дверь! Блин. Нужно свалить 51,70. отсюда, пока он не выбил дверь. Блин, он начинает уже выбивать. 51,70. Давай, быстрее. Думай быстрее. Мы сбежали. Нет, нет. Мы сбежали, ребят. Я тебе еще все сломаю там. Я тебе ребро сейчас сломаю. Иди отсюда. Все, ребята, это была 5-я часть, как пройти на плохую концовку. Могу снять еще одно видео. Надо будет много тогда. Короче, завтра выйдет новое видео. Всем пока-пока.